помогает мне. Чё? Куда нам? Налево? Направо. Налево. Направо. Мы оттуда, по-моему, приезжаем. Мы оттуда приехали. Но направо, блядь. Вы что, гоните? Да, блядь. Держи яйца в кулаке. Ты говоришь кому? Тебе. Ему говоришь? Оператору. Блять. Если нет райдера, ты понимаешь, да? Райдера нигде нет. А кто тогда? Чувак задолжал полляма, бля, и слился. Точняк, точняк, бля. Поэтому Наташа у него сосет. Вот, сука. Блин. Чем тебя ударить бы, а? Мне сейчас он показывает, что мне сейчас пришел, блядь, Крючок. Как меня называется? Эми. Блокирован не перестал, что ли? Ну да. А вот и мой где можно было помыться. Ты бы еще раньше сказал, действительно, блядь, что узнал? Ну куда? Направо. Вот и помылись. Ну, в натуре, бля. Посмотрим, потому что на скорости, бля, что-то вырубится. Они нас видят, бля, где они? Проехали. Они так выезжают. Райдер, камеру отверни сейчас. В другую сторону. И вообще. А, ну да, мы же законопослушные граждане, да. Полнизу отверни. Фейспалм детектор. О! Это что нас? Это Honda, блядь. Honda, а сюда Honda я не ебу. Вот что вам стоит? Короче, видите номера, да, эти? Все, пиздите его. Мудак, блядь. Я твою маму спать укладывал. Тут как провели веер. Даже на 80 не включается. Ну что, сама, так сказать, блядь, наверное, надо посжигать, а то мы как-то, блядь, да, скучно давай. Едем. Подожди, надо, блядь, сначала машину перезагрузить. Аварийка. Ты дифференциал отключил? Да, ёпты мать, я о чем и говорю. Давай вот еще раз для полного этого. Смотри, вот у меня включена, да, вот она показана, что включена. Во. Отключилась, блядь.